Мне объяснили мои права, обязанности, вручили подозрения, я его подписал. Сейчас еду на первый допрос, я заявил его, генерального прокурора, о том, что я хочу добровольно сдать все свои паспорта. Но не собираюсь прятаться от следствия, собираюсь, наоборот, доказать всю абсурдность обвинений, выдвинутых в мой адрес. Собираюсь доказать, что это дело абсолютно политическое. Ничего. Задерживать мне сказали, меня не будут. Из политики уходить не собираюсь. Считаю, что настало время задуматься о создании в Украине, скажем так, единой оппозиции, которая могла бы, собрав в себя все лучшие умы и силы ради будущего Украины, ради будущего людей, живущих в Украине, создать такую политическую силу, которая бы смогла серьезный дать бой нынешней власти. Это будет добро, и мы долго осталось. Спасибо. Спасибо.